Привет, с вами Коль. сегодня я снимаю обзор на Драхилова из коллекции Blue Итак, давайте немножечко о коробочке. Итак, ну все здесь как обычно, надпись монстров, айгер, классика, изображение персонажа. И вот здесь такая маленькая коробочка для DVD и диск. 2012 году. То есть то, что э, здесь диск был в, в 2012 году. И здесь написано Драки Лора, но здесь не было черепка. Меня это слегка удивило. Задний фон немножко затемненный, такой серый. Вот, такой даже сиреневатый. ват. И это изображается холл монстр. Вот коробочка тоже очень красивая. Здесь такой шкафчик. И здесь тоже. Итак, что же мы обнаружили? Итак, здесь Напись Monster High, без гимна Monster High, на герб Monster High, Glow Throw, то есть, ну, Glow Throw, то есть, фильм есть такой у нас. Советую вам его посмотреть, можно его скачать бесплатно с Здесь нарисованы 4 персонажа, которые есть в этой коллекции, но они, как они выглядят базовыми в этом мультике. Это Клоудин, Дракилора, Фрэнкиштейн и Клеоденар. Здесь, поскольку коробка из Европы. Здесь написано много, немного, наверное, одна фраза на разных языках Европы. Языка. Здесь написано, посмотри, какой классный у меня костюм в фильме. Итак, теперь э, под, пойдем к Дракула. Итак, начнем с ее прически. Прическу я немножечко изменила, я сплела ей хвостик. Поскольку если раскрутить ее хвостик, она будет слишком растет Итак, вот волосы у нее очень мягкие и интересные. Поскольку она всегда, обычно у нее очень много всегда розовых прядей. Но сейчас у нее челка, только челка розовая, заклинена в хвостик и убрана назад. А остальные пряди чисто черные с блестками. Но вот челочка, отрезанная челочка, которая в завиточке, видно, что она ну, розовая. Но если приподнять, то можно есть сверху, видно черную. И кажется, что она черная практически. Но если поднять, мы видим, что там прошито все розовым цветом, но прошивка тут не идеальная, тут видны лысины иногда у Дракилор, но поскольку там все прокрашено черным цветом, это мне понравилось, и их почти не заметно. Итак, я убрала с нее вот такой вот воротничок, посмотрите, такой пластиковый воротничок, он твердый, но чуть больше, чем в фильме, он чуть больше, чем в фильме, и немножко другой. Я могу вам его одеть на Дракилору, чтобы вы посмотрели, как он на ней смотрит. Отлично, я считаю, смотрится неплохо. Но я заснимаю, поскольку он очень болтается сильно. Итак, к ней еще есть такие вот крылышки. Еще есть часть ее костюма, такие крылышки. Отлично. Я сейчас их одевать не буду, вы можете вот так вот посмотреть, как они смотрятся. Сзади э, у них есть такое как бы закрепление. Они крепятся к плечам и к телу. Вот здесь есть такой бантик и сеточка. Сами крылышки. Переход от глянцево-черного к глянцево-розовому, фиолетовому. Это части ее нарядов. Но ее, к сожалению, обделили в, в, в плане того, что у нее практически нет никаких ожерелья там, то есть украшений у нее совершенно нет. У нее только вот такие вот простые сережечки, розовенькие, нежно-розовенькие, с подтеками. Ее, ну, мне кажется, ее и не надо, конечно, было, но все-таки у всех есть какая-то бижутерия. А вот здесь у Дрюка Мне это не понравилось, но все-таки она так красива. Ну, мне кажется, этот воротничок тоже зайдет э, как пародию на жилье. Еще у нее есть карточка персонажа. Спереди нарисовано, как она выглядит в фильме, а сзади четыре персонажа в костюмах из фильма. Еще прилагается такой вот кувш, такой, как бы его назвать, кувшинчик для сладостей такой вот девочка такая вот милая скелетик скелетик еще есть который бантик можно снять и получится такой вот а можно и бантик одеть вот таким вот образом вот так, так такой скелетик мне полагается ну, пока но она растет черный и подставка черненькая и еще вот такой интересный э, вид еще интересная какая вещица как маска. Суперская маска. У нее здесь несколько завитков. Сама она сверху у ну, как крылышки. А вот здесь на самой такой полупрозрачности гжелька. Э, гжелька. Звездочка с носом. Гжелька на моем лексиконе значит разные такие завиточки. Запомните, гжелька. и я, если что, вам могу дополнить. Итак, посмотрите, как она красиво смотрится. Нет? Ее можно найти, вот э, за эту есть такая вот крючочек специальный. Можно снять руку и, наде и дать ей ее маску. Еще что? Мне очень интересный макияж. У нее практически не видно тени, но они все-таки есть. Если поднять челку, так его будет лучше видно. Лоб у нее большой, поэтому она всегда носит челку. У нее такие ярко выраженные брови. И розовый, нежный, нежный розовый, практически в тон ее кожи, у нее тень. Еще у нее есть такая подводная сетка, сделанная подводка. То есть прям каждая ресничка это часть сеточки. Это очень интересно сделано, мне понравилось. Итак, что еще минус этой куртки? У нее постоянно слезают топот. Он постоянно расстегивается, он слезает, спадает. И это очень неудобно. Но все-таки, если его очень хорошо потянуть и поправить, то оно будет все хорошо и ничего не будет по Итак, еще что теперь она рядит? У нее есть такой топик, складочка такой ребрист. К нему такие вот рукавчики с расплывом, как я это называю. Такой расплыв идет даже длиннее, чем кадрокило. Итак, у нее есть такая вот сеточка, такая, э, как бы можно даже сказать, слой юбки, как сеточка, внутренняя часть розово-блескивает, а передняя си, серебристая. Здесь у нее есть такая вот сеточка с бархатными сердечками и крыльями, с параложками. Второй у нее это слой блесков, ну а третий слой это просто розовая ткань. У нее очень интересные колготочки. Посмотрите они идут от нежной нежно розового до, до, черного. Они очень красивые, мне очень нравятся. Что меня поразило в этой кукле, это ее ботиночки. Ботиночки шикарные. Они, они сделаны из полупрозрачного пластика, но украшены очень красивой паутинкой. Здесь, не вот здесь, как всегда у всех кукол. У нее а, ширинка сбоку, с таким сердечком с кругами. Каблук мне тоже интересно, в виде такого черного клочка сделан. Мне очень она нравится. Всегда ее любила. И мне нравится эта кухня. Советую всем ее покупать. Спасибо за то, что посмотрели это видео. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайк, если вам понравилось мое видео. Пока-пока. С вами была Полька. Еще увидимся.